все улеглось. Соседи по комнате бросили пить и вышли под дождь. В поле оставшийся воин вытер глаза, руки ладонями вверх устремил в небеса. В городе поезд метро застыл на путях, позабыв наконец-то свои сомнения и страх. Пассажиры раздвинули двери и вышли все вон, покидая вагон, уходя вперед на обгон. А где-то застыл камень в руке и упал на песок, и его никто не поднял. Пальцы разжал человек, и камень упал. Камень пророс и семена дал. Человек эти семена собрал и посеял, и урожай пожал. И неожиданно кончился ветер, и все улеглось. Человек улыбнулся, и начался дождь. По небу плывет золотая ладья, 9 гребцов, и один из них я. Где-то на той стороне зажглись фонари. Эй, люди вокруг друг другу, признайтесь в любви. Это было как в старом советском кино. Режиссер Достоевский, продюсер Кусто, сценарист Кастанеда, Дон Хуан Камермен, производство студии Пушкин, Дантес, ЛТД. Мы были на грани, мы сбились с пути, друг на друга пеняли. Не подходим, не подходим, а то укушу и ударю тебя по лицу. Но не ударил, а руку пожал. Очень крепко пожал и в губы поцеловал. И неожиданно кончился ветер, и все улеглось. И дождь смыл с нас усталость, слезы и кровь. Рука моет руку, это закон. Камни, туман и песок — это мой дом. Машинист наслаждением закрывает глаза, давит на газ и уводит состав в облака.